Генеральная прокуратура активно создает видимость работы. В прошлом году ей удалось вернуть аж целых 8 тысяч гривен, украденных семьей Януковича. Теперь в поле зрения ее обвинителей юристы, которым посчастливилось поучаствовать в тендере Министерства юстиции. Сотрудницу компании-победителя и двух подрядчиков подозревают в сговоре с экс-министром Еленой Лукаш и присвоении двух с половиной миллионов гривен. с на криминальном від 20.05.2014 за підозрою колишнього міністра юстиції України Лукаш та її заступника, керівника апарату Іващенка, вчинені кримінальних правопорушень. Секретные материалы попытались разобраться в тайном сговоре. Ну а подробности смотрите в нашем следующем сюжете. Во время Майдана подгул взрывающихся коктейлей Молотова и сквозь дым горящих шин мы встречали новую власть и надеялись на справедливый суд для Януковича и компании. На сегодня 15 особам уже есть подозрения, по экономическим где Десь за месяц всем особам всего списку будут оглашены подозрения. Но тем не менее, ВОЗ и ныне там. Янукович приумножает доходы на оставшихся схемах в Украине и скачет по пенькам в Подмосковье. Хорошо живет на свете, вини, пух, поет, на Азаров рыбак и олейник, как Чип и Дейл, спешат спасти Украину. Украинцев. У всех все хорошо. Но когда совесть у силовиков периодически просыпается, им срочно надо кого-то посадить. Вот так уже третий год они провожают и встречают самолеты. А вось кто-то таки прилетит. И она прилетела. Экс-министр юстиции Елену Лукаш на пороге аэропорта задержали и поместили в СИЗО. Я нахожусь в городе Киеве. И сейчас вместе с сотрудниками контрразведки службы безопасности Украины направляюсь для дачи пояснений, показаний допроса в Генеральную прокуратуру Украины. Ее подозревают в преступлениях против Майдана, приписывают голосование за законопроекты 16 января и в довесок экономические преступления, растрата двух с половиной миллионов гривен. Но за почти два года расследования Генпрокуратура так и не нашла, чем же ее обвинить? А посадить обязательно кого-то надо. Поэтому ищут стрелочников. Сначала приостановила само расследование для якобы получения неизвестной никому международной правовой помощи. А когда я подала в суд, следствие само отменило свое же постановление и сдалось за авторов. Знакомьтесь, это Таисия Белотская. Все дело в том, что она работала в фирме, которая выиграла тендер Минюста. Сначала ее допросили, чтобы посадить Лукаш. На початку 2015 -го года подзахисна моя, которая сейчас имеет статус подозреванного, была выкликана в качестве до Генеральной прокуратуры, и она была допытана. Теперь девушку и двух ее подрядчиков подозревают в растрате денег совместно с экс-министром Еленой Лукаш за підозрою колишнього міністра юстиції України Луга та да її заступника, керівника и Іващенка Также да, за підозрою Білоцької Коваль Криволапова у криминальных кримінальних Генеральная прокуратура выстроила нехитрую модель преступления, в которой места хватило всем. В ролі організатора Єліна Лукаш. Після призначення на посаду в наскіплу попередньо знову з службовими особами Міністерства юстиції, у тому числі з рядом приватних підприємців, а також із Білоцькою. Пасобнік Таїсія Білоцька. Чим ця підозра обґрунтовується, тим, що саме Білоцька надавала документи пакет документів для проведення тендеру. в неї посвідчувалися ці документи її підписом. Тільки от главна роль ісполнителя в преступленні по прежньому вакантна. Якщо ти підозрюють підозрює в тому, що вона була пособником, має бути виконавець робіт. особа, яка приласнула кошти. Хто вона? Вопрос із ряда риторичних. щоб розібратися окончательно в зговорі. Секретные материалы задают экс-министру Елене Лукаш. Главный вопрос. И последний завершающий вопрос. Вы Таисию не видели. Ну, Когда я познакомилась со своей соучастницей, просматривая ее пресс-конференцию в интерфакте. Но если даже растрату и сговор не докажут, у генпрокуратуры есть еще один сюрприз в рукаве. Помимо кражи денег, юристам закидывают плагиат и недобросовестное исполнение работы. Если кто-то считает, что услуга не должна была быть оказана или была оказана ненадлежащим образом, пожалуйста, идем в хозяйственный суд и взыскиваем с авторов деньги. Договоры, которые заключались с ними, были очень неплохими. Они предусматривают в случае ненадлежащего исполнения договора полный возврат суммы по договору 20% штрафа. Но генпрокуратура автором называет совсем другие цифры. Требует наистрожайшие меры пресечения, держания под стражей и залог 2,5 миллиона гривен с каждого. Подозреваемые свидетели жалуются. На них постоянно давят и грозят тюрьмой. Я призываю всех не бояться, не давать ложные показания, ни в коем случае не вестись на провокации генпрокуратуры. А у директора компании «Победителя» провели обыск. Пока женщина была на работе, ей взломали двери и перевернули квартиру вверх дном. Накануне Таисию Белотскую и ее подрядчикам посадили под домашний арест. Застосувати до Белотской Таисии Васильевны за побежный захват у выгоды домашнего ареста в певный период доби с 23.00 до 6.00 ранку. Напомним, что срок до судебного расследования по этому делу заканчивается 15 апреля. А дальше либо воля, либо статус обвиняемого. Секретные материалы и дальше будут следить за ходом расследования этого дела. Самые свежие новости вы узнаете первыми. 1 апреля в Департаменте журналистских расследований было не до смеха. Журналисты заметили три автомобиля, которые вели наблюдение за редакцией и периодически сопровождали журналистов. Подход к автомобилю наблюдателей закончился для медийщиков небольшими потерями. Скажите, вы тут целый день стоите, ждете кого-то? Не а он третий пошел. А ты куда бежишь? Я увидел, что было в его руке, блеснуло как металлический предмет. Убрал голову, он вот здесь. В принципе, все. Затем мы написали заявление о нападении и показали полицейским автомобиль, который выполнял функцию мобильного поста наблюдения для следивших за офисом неизвестных. После того, как эта история была показана на телеэкранах, журналисты департамента расследований через свой сюжет этот дописы в соцмережах стали отримывать погрозы. Ею заинтересовались в Министерстве внутренних дел и пригласили нас на аудиенцию к следователю. Единственным позитивом этой встречи было то, что мы познакомились со следователем, который будет вести наше дело но спустя несколько часов после разговора следователь снова набрал журналиста фактически следователь министерства внутренних дел расписался в том что полиция проигнорировала обращение медийщиков и за шесть дней после нападения правоохранителями не было сделано абсолютно ничего по этому делу. Не были записаны номера забытой машины Некси, не были опрошены свидетели всех событий, наши охранники, которые видели все через э, камеры наблюдения, не были сняты отпечатки протекторов, не позвонили заявителю в тот день, когда на Селякова напали в 4 утра. Не было вообще ничего сделано. Мы очень рассчитываем на то, что обычная халатность не является прикрытием для должностного преступления, а именно негласного получения информации от журналистов, а также нападения на представителей прессы. Мы очень удивлены таким положением вещей. Видимо, придется писать новое заявление. И это очень плохо, что вот 6 дней прошло и не сделано абсолютно ничего.